территорию, пожалуйста. Куда утекаешь? Куда, малыш? Малыш ушел с территории. Че ты в глаза лупишься? Че ты смотришь? Ушел отсюда. Они там стоят. Территорию покидаем. Вы не понимаете или что? Устоян, ты здесь? Устоян. Устоян. Ну, ты территорию покинешь сегодня или нет? У тебя все хорошо, блядь, с головой? У тебя оружие тычет. Не понимаешь это? Достал оружие. Ай, боже. Да, давай еще уйди вон ту, давай. Щит откиньте без. Откат. Я что-то на своем языке загорелся. Усаян, ты здесь? Убрал оружие. Территорию покидаем, ты не понимаешь или еще? Фаер, где Усаян? Пау-пау-пау. Усаян, он не выходит с территории. Ну что это за бред? Артём, вы здесь? Что Здесь. Отсутствие. Артём, Они у них массовое нарушение уже, блядь. вас попросили покинуть территорию. Мгм. Покидайте. Кто? Попросил один человек против скольки? Против Нет, много. он это ему. А, вот, извини, все. Блин. Ну, да это бред, это ПГ. Ну откидывайте это хоть РП даже. Пробуйте еще раз. Не уйдет? Территорию кину. покидаем. Ну, конечно, Ушел ему уже, да. пригрозили, он сейчас как Покидаем. миленький будет. Ну да. Ушел отсюда. Теперь, пацаны, подвезите тачку. Ручку, Так, ручки Туда если поднимаем, иди. что, ручки можно поднимаем. прям... Ручки Если что, поднимаем, можно ручки, прям... Ну ладно. Да, ручки